Никогда не храпите. Но почему нельзя храпеть? Сейчас я все объясню. Ну а если ты считаешь этого хомячка хоть немножечко милым, то поставь лайк и подпишись на канал. Посмотри и на эту красивую кошечку. Ей очень грустно, потому что она болеет неизлечимой болезнью, и ей осталось жить всего пару дней. Пиши эмодзи сердечко в комментарии, если ты хочешь, чтобы она жила вечно. Ну а если ты все это сделал, то 26 ангелов будут вечно оберегать тебя и твоих родных от всех бед. Вы можете задохнуться от храпа,